Привет всем, дорогие подписчики, ну и, конечно же, привет всем зрителям моего канала. С вами Димка, и я начинаю новое прохождение игры. Эта игра называется Enemy Front, или же, как в переводе, «Враг впереди». Что ж, друзья, давайте приступим к прохождению этой игры. Выбираем средний уровень сложности. Вот и сам Хокинс. Мы играем за Хокинса, друзья. Нашего героя зовут так. This is Warsaw calling. И он военный корреспондент. This is Warsaw calling all the free nations. My name is Robert Hawkins. And I am an American war correspondent broadcasting from inside the heart of the besieged Warsaw. What I am about to tell you is a story. A story of ordinary men and women all across Europe who have stood up to Nazi tyranny and oppression. For 4 years, I have traveled with these remarkable people. Partisans, freedom fighters, and home armies. I have lived with them, fought with them, and seen the sacrifices they've made in the name of freedom. I have documented their stories, and now they must be told. This is a story of resistance. Come on, move! Так, и вот, друзья, начинается. Давай вперед! Новое задание. Уцелеть в атаке! Так, дайте, блин, сосредоточиться! Так, нам просто здесь удерживать точку, да? Ладно, это... Я думаю, это не так сложно. Если бы дядьки не толкались, а... Идем, идем. Cheating death, my friend. And some skill with a firearm for a writer. I was in Spain for a time in 38, and there was France. France? That's a st- Come on, Hawkins, we haven't got all day. Давайте доберемся. Вот мы добрались до канализации. Let's go. Идем, идем.
This way. Voices from the underground, right? You went through my things? I'm just jotting down some thoughts, observations, really. Так, закуточки у нас пусто, а то бывает так в играх, любят они что-то спрятать. Mind you remember that in your observations. This is my mother's homeland. I'm mindful of that every moment I'm here. Паутина какая красивая. That's good. Rosetta Hawkins, you're late. The Germans aren't on our timetable. Better late than not at all. Так, вот мы проникаем в штаб наш, который okay, расположен в канализации. We will take the Nazis by surprise from two points of entry. Are you in? Consider it done. Can I take Hawkins with me? No, I have another job for him. We need at least two entry points into the church to catch the enemy off guard. I'll see what I can do. That tunnel will bring you close to the school, while this route is the quickest to the station. Get some new gear from Kowalski over there, and good luck. We'll meet later. Cosera, which do you prefer? I need you to take a small team of men and ambush that Nazi convoy. You must stop it from getting here. Вот count on спасибо. You two, you're with me. Let's move. Yes, sir. My thoughts exactly. You will not be disappointed. Понятно, автоматически пополняется боекомплект, у нас не надо будет ничего нажимать, просто приблизиться и все. Ясно, давайте посмотрим, здесь у нас задание и там, да? Вот это ближе. А, мы выбрали освободить священника из тюрьмы. Er macht mir keine Angst. Er sitzt doch den ganzen Tag mit seinen Lakaien in einem warmen Büro. Er hat nicht die geringste Ahnung, was vorgeht. Halt lieber die Klappe. Er hat seine Augen und Ohren überall. Давайте по этому туннелю сейчас проберемся. Sie sind hier! Зачем кричишь, начальника? Контакт! Gib mir Deckung! МП-40 шмалит неплохо. Ich kann ihn nicht sehen! Будешь щитом для меня. Да! Контакт! Да! Фрисс das! Этот у нас. Ох, сколько их там, ё-моё. Здесь надо собирать, друзья, видите?
Один из трех это. Интересно. Так, я видел, один сюда побежал. Гранаты кидают, ты чё только не кидаешь. Эх ты, куда вылез, убыток? Ого, пулеметный расчет. Смотрите, они со всех сторон. Давайте эту лестницу проверим, можно ли сюда подняться. Да, можно. Может, здесь будет еще какой-то сюрприз у нас. Не, здесь просто получается огневая позиция. Я думал, может, здесь будет орел, который нам надо собирать. Пастыря спасем нашего. Gefangene exekutieren, alle! Kontakt verloren! Entdeckung! Kontakt! За стенкой, что ли? Велосипед можно покататься.
Сейчас, подожди. Будет тебе иммунитет. Да, игра, конечно, такая, видите, даже на средних настройках, ну, пускай это не хард, но все равно, блин, она проходится на ура. Может, дальше там будут посложнее уровни, но пока это все так. Зачистку сделаем помещений. Priest, you had your chance. Do what you will. You Nazis always do in the end. Пастор, ну ты разговорчивый. Это был немецкий офицеришка. Оказывается, он у нас такой разговорчивый. Давай мне орла, где орел? You know Kozera? Know him. He was raised at the Paris orphanage. Now go with God. All of you. Давай, давай, сейчас выберемся. Да, на удивление нет, я думал хотя бы здесь его положат. Потому что в этом задании надо было нам их три найти. Найден был только один. Что ж, может еще все впереди. По закоулкам бегать, их искать, конечно, это мне кажется. Давайте посмотрим, что у нас здесь. Пастору, видать, понравилось, он решил остаться здесь. There's a metal grate which will lead to the catacombs and then to the church itself. We need to look for a lock. Let's go. You too. You're up. You know what to look for. Ну и мы, друзья, приступаем к следующему заданию. Пастыря мы освободили. Давайте доставим эти взрывные устройства, хранилище фашистов, да? Гранату держите. О, хорошо взрывает. Где ты так выскочил, блин?
Ну давайте здесь пробежимся, на всякий случай посмотрим. Да, вот еще один. Ну, я так подумал, особого внимания я на эти детали не буду обращать. Где будет попадаться, там я их буду собирать. Но два из трех, еще один остался. Потому что на это как бы тратит время. Ну, будет попадаться, будем собирать. Я не знаю, что надает, я сколько игр играл. В принципе, особого никаких преимуществ это никогда ничего не помогало, не давало. Так, ну, боеприпасов, нового оружия я здесь тоже не вижу. Пока, в принципе, мы с этим управляемся неплохо. А, у нас одна гребка только была, да? Вау, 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 валим, валим. Чуть не завалил нас. Мясо. Сам напросился. О, это вовремя. Так, ну, вот мы уже почти у цели. Ладно, сейчас посмотрим по ходу. Ну, я думаю, не стоит брать этот карабин. Маузер 98К. Прикольно. Так, вот уже вижу. Ходят.
Аж МП-40, блин, захлебывается. Видите, что здесь еще надо делать? Тут еще надо рисовать какие-то опознавательные знаки. Понятно, будем знать, отмечать. Шакал засел. Вот и арсенал наш. Все, давайте теперь валим отсюда. Все, замечательно, задание выполнено. А шо ж ты такой толстый, залезть не можешь? Задача, проведите штурм церкви. Но это, друзья, будет уже в следующей части. Хорошо, дорогие друзья, с вами был Димка, и продолжение следует.